Одна выйдет во вторник в 19.00, повторится в среду в 15.00. Вторая выйдет в следующий вторник в 19.00 и повторится в среду в 15.00. Хорошо, мы просто хотели вас собрать всех вместе, потому что мы нашли так много талантов и хотели, чтобы вот, вы все увидели... Ну, как, как... Мы потом это все разведем на две программы. Но нам было очень важно. Я, конечно, понимаю, что это... нам не удалось сделать такой вот концерт, как мы хотели. Мы этого не умеем делать, но мы как-то старались. Старались и вот стараемся. Сейчас вот, э, если кто-то еще подготовил какие-то данные, с удовольствием, вот сцена свободная, будем, будем общаться и будем выступать. Ребята, очень вас прошу. Я хочу узнать вас. Я хочу показать вас украинцам, какие вы. Не говорите... У супріні важко повірити у те, що її автор ледве бачить. З 11 років Сергій має важку форму цукрового діабету, переніс близько десятка операцій на очах. Дизайнер уникає зайвих згадок про хворобу, що майже повністю відібрала можливість бачити. Темні окуляри частина його інжу. Він весело жартує. До другі рум'яні вишукані колекції, переповідаючи своїм машинам бездоганні комбінації кольорів та матеріалів, незважаючи на те, що відомому тюрмі залишилося не більше 5% зору добрий вечір. Добрий вечір. Добрий, добрий, добрий. Добрий вечір. У якою рукою все одно? Браво. Браво рукою. Тебе. Дякую. Так. Садивай. Браво рукою. Да, Браво. Я. Тебе.

it's exactly. a Brankina aktora v rámčina, aktúra, Teatru Raihova. почувствует все, что происходит вокруг, и ярко свои переживания. Авторская поэзия Валерии Янко. Поздравляю! Да, давайте с ручным микрофоном тогда. Я все разумею. Я не знаю, вы разумеете? Я разумею абсолютно. Может, я не сейчас... Доктор Олексій Нашилочников втілив власне бачення столиці у проектах станції столичного метро. 2004 -го года. Здесь из этих недавно в 2004 году я учился в Академии искусств. еще Кажется, ваш вопрос лежит в двух плоскостях. Первое, как я понимаю, значение, почему каждый человек на Земле может ощущать э, счастье. Оно нас тут лежит плоскость ощущения. И второе, такое более э, uh -huh. когда человек находится в письме, и он все-таки выживает, обычно все говорят, что он видят белый свет, туннель, Поэтому, может быть, в части это и есть какой-то свет, то вот, это на ледятке, белый свет, что-то вот в этом. Я бы них, что им помогает? Это общество духи. Я думаю, что это духовный центр, это центральное управление, это киевская организация. Благодаря им мы собираемся, общаемся, мы встречаемся. Это как бы мы чувствуем, что мы не одни. Я считаю, что им это помогает и в учебе, и в актерском каком-то плане. Мы не отстаем от мира, мы двигаемся, стараемся. Вот поэтому э, они должны сказать спасибо, да, студенты, что есть такая организация, которая нам помогает. Да, они стесняются, волнуются. Э, вот. Если будете нас почаще приглашать, они будут чаще высказывать свое мнение.